Вот, э, несмотря на то, что судебное заседание есть открытым, милиция говорит, что судья Салаид, вот со слов милиционеров дежурных, не пропускает вообще в зал. Такие решения по поводу съемки, видеосъемки, вы как юристы знаете, принимаются исключительно в судебном заседании. Несмотря на это, вот сейчас пресса, телевидение пройти не может судебное заседание. Вот еще второе нарушение. Все, спасибо, я хотел, чтобы вы были свидетелями.

полтора часа ждут. Это не первый раз. Судья Салаин специально затягивает процесс нарушает. Многим людей с пивласа там больше 80 лет. Они в любой момент могут потерять сознание, им может быть плохо. Смотрите, что, как действует милиция, как она защищает суды незаконно. Корреспонденты, корреспонденты не пропускают судебные заседания. Просто меня пропускают, хотя только в судебном заседании решаются. Можно снимать процесс или нет? Уже на входе ваши права нарушаются люди. Вы посмотрите, что делают вас. А? Пропустите, в очередной раз. Мне надо Вы закон нарушаете.